Так, меняем уплотнительное кольцо на парогенераторе. Открутили крышку. Ну, О, это кольцо реально уже старое и страшное. Сняли. Сейчас будем одевать новое. Значит, вот так выглядит новое колечко. Просто его надеваем. как Видите, резиночка. видите, оно прям тугенько одевается, да. Так, вот. Туда О, его попало. утапливаем Мгм. немножечко. Оно потом само пришлепнется. Ну все, оно встало. Все. И закручиваем на генератор. И ставим крышку на место. Значит, все работы на генераторе нужно проводить тогда, когда генератор выключен, остывший, и в нем нет давления. Иначе можно сильно ошпарить руки. Соблюдайте технику безопасности.